же это санитарка, если так сразу выше. Если просто над ним пролететь и чуть ниже, он сразу под... А вот дрова, видишь, сложено. Да, это вот под сплошную вообще вышивали все. Это не ходовая, это деловая вышивка. Стрелевывают, получается, дрелюют все в одну кучу. Грузят на фуру и вывозят. Неизвестно в каком направлении. Такая пустота стоит, где не думалось. Да. Или вот они вешали. Отсюда видно, как он ушел. А вот тут сплошные, где нет деревьев, где нету посадки. Ничего нет. Спилено все. Просто спилено. Да, они не высажены, добывают песок. Песок, да. Да, Там, сколько- где сосна, там песок. Там песок. А сколько, во-первых, сосны вырезали. Да, попросили тоже активисты передать вам куда-то.